Рахим. Алхамдулиллахи Раббил Аламин. Вассалату вассаламу аля Расулиллахи ва ба'д. Мы в прошлом уроке рассказали коротко про ширк. И мы сказали, что в этом уроке будем рассказать коротко про ибада. А если кто-либо хочет более обширно узнавать насчет, что такое ибада, то может читать книгу шейха Султана Умери «Тахкикуль ифада». Вот эта книга, это насчет ибада написанная книга. Поэтому мафумуль ибада, что такое поклонение, полностью разобрано в этом книге. Можете эту книгу прочитать, если хотите более углубленно. Или Джухудуль аймату шафия можете читать в Тавхидуль ибада. Здесь тоже Тавхидуль ибада упомянули, и очень хорошо написанная книга. И опирались на учения шафийского мазхаба. Поэтому, когда Тавхидуль ибада хотите полностью знать, что такое поклонение, если вы хотите знать, можете прочитать эти книги. И насчет Тавхида, что она разделяется на три части: Тавхид рубубия, улухия, асма ва сифат. Некоторые там говорят, что она не разделяется на три части, и написали некоторые книги. Например, Калимату хадиа фи баяни хатаи таксими тавхид, таксиму thulathi тавхид. Вот эта книгу, которую написал Умар Абдуллах. Но на эти книги, которые написал он и Хасан Сакаф и другие, рад сделал шейх Абдуразак Аль-Бадр, Каулу Садид называется, и очень хорошая книга. Но в общем не про эту сейчас тема. Но это необходимо было упоминать, потому что Тавхидуль улухия и Тавхидуль рубубия и Тавхидуль улухия имеется в виду это поклонение. Что такое поклонение? Поклонение, если посмотреть по арабскому языку, как Рагиб Аль-Асфахани говорит, это выявление унижения. То есть ты выявляешь унижение. И ибада, поклонение, это бывает, ты показываешь предел, или можно сказать конец своего унижения перед Аллахом. То есть показать унижение свое. И это унижение в таком образе, превосходном образе, никому нельзя показать, кроме как Аллаху. В таком образе говорит Рагиб Аль-Асфахани в своем книге Аль-Муфрадат. Также Ибн Мандур Лисануль Араби в таком же образе говорит, что такое поклонение, вот такой же тариф, который дал Рагиб Аль-Асфахани, имеется в виду смысле. Также Ибн Джарир Ат-Табари в своем книге Джамиуль Баян, Тафсире, он упомянул, что поклонение перед всеми арабами основа ее от унижений. Также другие ученые тоже лугата упомянули в таком образе про ибада. Но в этом нет разногласия. Поклонение в арабском языке на это и указывает. Но шариатский термин поклонение, что имеется в виду? Вот там есть разногласия. Ученые, которые говорят, что истигата и тавассуль не разрешается, они дают для поклонения определение. Но для этих определений есть у них тоже разногласия, но основа у них одна. Например, Мухаммад ибн Нас Аль-Марвази в своей книге Та'зиму Кадру Сала он говорит: ибада Аллаху — это приближение к Аллаху поклонением и усердством в этом поклонении. Когда Аллах сказал: «Вама умиру илля лиябудуллаха мухлисина лахуддин», я не повелевал, кроме как поклоняться единому Аллаху ихлясе, значит, все поклонение, все подчинение, которые ты этим приближаешься к Аллаху, это является поклонением. Вот таком образе он говорит. Также имам Маварди говорит, то, что пришло, что она приближает нас к Аллаху, это и есть поклонение. Имам Маварди говорит это в своей книге Хави Аль-Кабир. Также имам Рази говорит,
аль-ибада, поклонение, это бывает от действия человека, какое-нибудь действие, когда делает, или когда оставляет какое-нибудь действие из-за того, что есть от Аллаха амр, повелевание, сделать или оставить. И это входит в каждую вещь, которую он делает своими органами. Это он в своем тафсире так дает описание для ибадата. И другие правила есть для ибадата. В общем, как мы поняли от этих определений, ибада это приближение, поклонением и усердством этом поклонении к Аллаху. И каждая вещь, которую Аллах повелевал нам сделать или оставить, это бывает ибадатом. Вот это и есть определение ибадата. Сейчас некоторые, которые не разрешают тавассуль и истигата, они по-другому дали определение для ибадата. Ну, каком образе они дали? Например, Ахмад Зайн Дахлян говорит в своей книге Дурару Ас-Сания. Поистине, нида, то есть взывание, которое ты взываешь, она бывает поклонением, если у тебя есть вера, что тот, который ты взываешь к нему, он является божеством. И он заслуживает поклонения. И он надеется от него и покоряется ему. Вот это и есть ибада, говорит Ахмад Дахлян. После этого он говорит, то вещь, которая человека выводит в ширк, это убеждение божества помимо Аллаха другому, или убеждение, что кроме как Аллах другой делает что-либо. И после этого он говорит, и все знают эти слова Ахмада Дахляна, которые он упомянул в своей книге Дура Русания фи радди аля аль-Вахабия. Он там говорит, все знают, тот, кто будет убеждать рубубия Аллаху, значит он убеждает и улухия. Вот таком образе говорит он. То есть тот, кто утверждает Аллаху рубубия, тот утверждает ему улухия. Также Кадаи говорит в своей книге Барахину Сатиха, тариф, каждую вещь, которая указывает на увеличение что-либо, возвышение что-либо, она не является ибадатом, он говорит. Пока ты не будешь связывать это и не будешь убежден, что у него есть рубубия. То есть у этого вещи, которую ты возвеличиваешь, у него есть рубубия. Если такой иртикад у тебя не будет, ты в ширк не попадаешь. В таком образе говорит он. Также Мухаммад ибн Абдул-Маджид говорит, поистине куфр ахлюль джахилия, имеется в виду арабу, она была поклонением идолам. Потому что они этим идолам дали, и у них были убеждения, что у них есть сифату рубубия. Он это говорит в своей книге «Радду аля ба'д мутадя мин таифат аль-Вахабия». Вот в этой книге он это говорит. Сейчас, общая их тариф. То есть ибада, чтобы ибадатун быть, ты когда это делаешь кому-либо, значит у тебя должны быть убеждения, что этот человек, которому ты поклоняешься, он дает тебе ризк, он сотворил все. То есть таухиду рубубия ты должен дать этому человеку, чтобы ты падал в ширк. Вот в таком образе они говорят. Также, например, те же самые ученые в своей книге, например, Захави говорит, в своей книге Фаджру Садик фи радди аля мункири тавассул аль-карамат валь-хаварик. Он там говорит, анналь мушрикина, поистине мушрики, они стали неверными за то, что они поклонялись идолам и ангелам и аулияам, которые они делали в своем ихнем облике. Они делали суджуд им.
И они резали для этих идолов из-за того, что у них было такой и'тикад, что вот эти идолы, которые они сотворили, они дают вред или они дают пользу сами по себе, это и вывело их в ширк. Также Мухаммад ибн Абдул-Маджид говорит в своей книге «Радду аля ба'д аль-Мутадиа». Поистине ахлюль джахилия стали кафирами, потому что они поклонялись этим идолам, и они дали этим идолам описание рубубията. В таком образе они говорят. То есть это общий их тариф. Также Табатабаи, он тоже говорит, он в своей книге Барахинуль Джалия, он говорит: «Фала таджалу лилляхи андадан ва антум та'ламун». Для этого аята мы тафсир делали, как муфассиры делали. После этого он говорит: поистине мушрикам, этим арабам имеется в виду, которые были во времена пророка, алейхиссалату вассалам, этим мушрикам мы дали хукму мушриков, потому что они делали этих идолов наравне Аллаха в создании и тадбире. И в общем, в таком образе. То есть, общее то, что те, которые разрешили тавассуль, они дали определение для ибадата, что ибадат является возвеличить что-либо, делать возвеличивание чем-либо, делая убеждение, что у него есть какие-то описания рубубият. Если такие сифаты нету, значит он ширк не попадает. Вот в таком образе они говорят. Но правда ли то, что они говорили? И правда ли то, что вот те, которые не разрешили, дали определение для ибадата, такое определение, правда ли это тоже? Например, у арабов они признавали Аллаха. Мы это говорили. И они говорили, что Аллах является более лучшим, более возвеличим, чем эти другие ихние божества. И пример для этого арабский поэт говорит, Аус ибн Хиджр, он говорит: «Вабилляти валь-Узза ва ман дана динаха». Он клянется билляти валь-Узза и те, которые делают эту религию. «Вабилляхи инна Аллаха минхунна акбару». После этого он говорит «Вабилляхи» и клянется Аллахом. И говорит: «Инна Аллаха, поистине Аллах, минхунна акбару, от Лата и Узза является более возвеличим». То есть они подтвердили это. Также ая, который Аллах говорит: «Вама ю'мину аксарухум биллахи илля вахум мушрикун». «Вама ю'мину аксарухум», большинство их не уверуют, илля вахум мушрикун, кроме как они бывают мушриками. Вот этот ая, в каком образе ее толковали ученые? Имеется в виду муфассиры. Вот, например, имам Табари, Аби Джа'фар Мухаммад ибн Джарир ат-Табари, который родился в 224 году и умер в 310 году, он в своем тафсире Джамиуль Баяне говорит: «Вама ю'мину аксарухум биллахи илля вахум мушрикун». Под этим аятом, это том 13, страница 373. Он говорит, Ибн Аббас передает: «Мин иманихим, от ихнего вера было, иза киля лахум, когда ты у них спросишь, ман халак ас-сама, кто сотворил небеса, ва ман халак аль-арда, и кто сотворил эти земли, ва ман халак аль-джибаля, и кто сотворил эти горы, калу, они говорили, кафиры, Аллах их сотворил. Вахум мушрикун, но вместе этим они были мушриками тоже».
Также Икрима говорит, это тоже муфассир, то же самое имам Табари упоминает. Икрима говорит, «Я'ламуна аннаху раббухум». Они знают, что Аллах является ихним раббом. «Ва аннаху халакахум». И они знают, что Аллах их сотворил. «Вахум мушрикуна бихи». Но вместе этим они делают ширк. Также имам Муджахид говорит, ихний иман, они говорили, Аллаху халикуна, Аллах нас создал, ваярзукуна, и ризки Он нам дает, ваюмитуна, и Он умертвит нас. Вот таком образе говорит имам Муджахид тоже. Также имам Катада, он говорит, это имеется в виду, ты не встретишь никого, кроме как он говорит, что его Господь является раб. И он, который сотворил его, и который ему ризки дает. Но вместе этим он делает ширк поклонений. Вот таком образе говорит имам Катада. Также Ата, он говорит, они знают, что Аллах является ихним раббом, но они после этого тоже делают ширк. Ибн Зайд говорит, «Лайса ахадун я'буду ма Аллахи гайраху, илля ва хуа му'минун биллахи». То есть, нету никого, который поклоняется кому-либо помимо Аллаха другому, кроме как он верит Аллаха. И знает, что Аллах, ва'арифу анна Аллаха раббуху, и знает, что Аллах является его Господом, ва анна Аллаха халикуху ва разикуху, и Аллах, он, который сотворил его и который ему ризки дает. Ва хуа юшрику бихи, но он вместе этим ширк ему делает. И после этого он говорит, ты не видишь, что ли, то, что сказал Ибрахим, алейхиссалям, قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. Здесь они говорили, что они поклоняются, это имам Табари от Ибн Зайда, Тафсира упоминает это, они подтверждают, они знают и подтверждают, что они поклоняются Аллаху вместе теми, которым они поклоняются. То есть они поклоняются идолам и поклоняются Аллаху. Также имам Фа'лаби, который знает как имам Фа'лаби, Аби Исхак Ахмад ибн Мухаммад, Фа'лаби, который умер в 427 году. У него есть тафсир Кашфу валь Баяну фи тафсир аль-Кур'ан. Тафсиру Фа'лаби, вот таком образе знаете ее. Он говорит, «Вама ю'мину актарухум биллахи илля ваху мушрикун», что имеется в виду, они верят Аллаха, что Аллах является ихним Господом, и Он сотворил их, но они вместе этим делают ширк. И эти слова большинство муфассиру. Вот таком образе он говорит. И он упоминает в своем этом тафсире, что имам Ата говорит, это ширк, который они делали, это было дуа, когда они делали дуа. Потому что эти мушрики, которые были при джахилии, они делали ширк в этом дуа, когда было все хорошо. Но когда было трудности, они ихлясом делали дуа Аллаху. Вот таком образе говорит он. От Атаа. Также тафсир аль-Кур'ан, который написал Аби Мудаффар ас-Сам'ани, который родился в 426 году, умер в 489 году. Он говорит, мушрики Мекки, когда у них ты спрашиваешь, кто их создал, они говорили Аллах. Когда ты у них спрашиваешь, кто вам ризки дает, они говорят Аллах. Когда ты у них спрашиваешь, кто сотворил небеса и земли, они говорят Аллах. Но вместе этим они поклоняются идолам. Но другое мнение тоже есть, что это ширк было, который они делали фи тальбия, когда лаббайка говорили. Тафсир аль-Хазине тоже
говорит Али ибн Мухаммад ибн Ибрахим аль-Багдади, который известен как Хазин, который умер в 725 году, то же самое он тоже говорит. И слова Атаа он упоминает здесь, что это было, когда они делали дуа. Также Тафсир аль-Багави упоминает это имам Мухи-Сунна Аби Мухаммад Хусейн ибн Масуд аль-Багави, который умер в 516 году. То же самое он тоже упоминает. Также Фахруддин ар-Рази в своем книге Мафатихуль Гайб, он упоминает, Фахруддин Рази, который родился в 544 году, который умер в 604 году, он говорит в своем тафсире после этого аята, «Аннахум кану мукиррина би вуджудил илях», то есть они, мушрики, они утверждали, они знали, что есть Господь, что есть Аллах. Далил для этого он говорит, «Валя ин саальта ман халака ас-самавати валь ард ла якулунна Аллах». Если ты у них спросишь, кто сотворил небеса и земли, они скажут, что Аллах это сотворил. «Илля аннахум кану юthбитуна лаху шарикан фи ма'будия», но вместе этим они дали для Аллаха сотоварища поклонения. И после этого он там говорит, имеется в виду от Ибн Аббаса есть слова, говорит Фахруддин Рази, что Ахлю Макка говорили, Аллах наш Господь, единый, и нету ему сотоварища. Но ангелы являются девочками Аллаха. Этим они не делали Аллаха единым. Вот таком образе говорит он. И другие слова. И еще он говорит, «Вакаля абадатуль аснам», но те, которые поклонялись идолам, говорили, «Наш Господь Аллах единый». Но вот эти идолы, которые мы поклоняемся, они являются теми, которыми будут заступать за нас перед Аллахом. Вот таком образе говорит Фахруддин Рази в своей книге про тафсира. Также имам Куртуби в своей книге Джамиуль Ахкам аль-Кур'ан говорит, имам Куртуби умер в 671 году, то же самое он тоже говорит. То есть, они знали, что Аллах есть, и они это подтверждали. Также говорит имам Аль-Байдави, который умер в 691 году, Анвару Танзиль ва Асрару Тавиль книги. Это тафсир известный как тафсир Аль-Байдави. То же самое он тоже говорит. Также Футухуль Гайб фи кашфи ан кина'i Рабб, это который написал Ат-Тиби, который умер в 743 году, он тоже то же самое говорит. Также Бахруль Мухит, книга, которую написал Абу Хаян аль-Индалуси, который родился в 654 году, который умер в 745 году, он тоже самое говорит. То есть, он говорит, ихная вера, вера мушрику, была вместе ширком. То есть, у них была вера, но вместе этой верой у них была ширк тоже. После этого он говорит, имам Икрима, имам Муджахид, имам Катада, имам Ибн Зейд говорит, этим аятом имеется в виду кафири араби, которые говорили, что Аллах создатель, которые говорили, Аллах дает ризки, которые говорили, что Аллах умертвяет. Но они поклонение сделали ширк. Вот в таком образе говорит этом тафсире тоже. После этого тафсир Ат-Таалиби, который написал имам Абдуррахман ибн Мухаммад, который родился в 786 году, умер в 875 году. Он то же самое говорит. То есть, любой тафсир посмотрите, то же самое будут все муфассиры говорить. Также Дурруль Мансур фи тафсир аль-Ма'сур, который написал имам Суюти, он тоже то же самое говорит. Но там от Ибн Аббаса, радiyallahu анху, также от имама Дахака, также от других имамов, в этих же тафсирах говорят, что это ширк была ихняя, которую они делали, мушрики, Мекки, когда хадж делали,
когда лаббайка говорили, они говорили лаббайк Аллахумма лаббайк. То есть они говорили, у них было это тавхид или не было, у них была вера Аллаха или не было. Они же говорили лаббайк Аллахумма лаббайк. О Аллах, мы перед тобой. Лаббайка ла шарика лак. Мы перед тобой и нету для тебя сотоварищей. Илля шарикан хуа лак. Кроме тот сотоварищ, который для тебя. После этого они говорили тамликуху ва ма малак. Но ты владеешь над ним тоже. То есть они подтвердили. Они не говорили, что выше Аллаха есть кто-либо. Они не говорили, что Аллаха вообще нету. Они не говорили, что он на уровне Аллаха. Они говорили, вот Аллах выше этих. Он владетель этих идолов тоже. Они так говорили. Но у них было ширк фил-убудия, поклонение. Они не знали определение поклонений. Из-за этого они так попали. Когда Имран ибн Хусейна спросили, Имран ибн Хусейн говорит, когда спросили моего отца Хусейна, сколько Господов ты поклоняешься, он сказал 7. 6, которые на земле, и 7, которые на небесах. Когда спросили у него, когда у тебя бывают трудности, какого Господа ты просишь, он сказал, у того, который на небесах. То есть они подтвердили этого. Но у них ширк было в чем? Тавхидуль ибада. Поклонение у них было ширк. Поэтому в достоверном хадисе передается, что когда мушрики лаббайка говорили, свои лаббайка, лаббайк Аллахумма лаббайк, лаббайка ла шарика лак, когда до суды дошли, пророк алейхиссалату вассалам говорили кад. То есть хватит, этим останавливайтесь. Не делайте это ширк, который вы после этого делаете. Илля шарикан хуа лак. Это не говорит. Пророк алейхиссалату вассалам говорил это. То есть останавливайтесь в этом точке и не идите в другую. То есть сотоварищи или поклонение помимо Аллаху этим не делайте. Если даже вы поставляете Аллаха выше их и ставите их ниже Аллаха, все равно это ширк, потому что вы такое же поклонение, которое делаете Аллаху, делаете им тоже. В таком образе говорили ученые. И это коротко про ибада. То есть мы сейчас знаем, что поклонение это является поклонение и приближение это ибадатом и усердствовать в этом ибадате. И каждый ибада, который пришел от Аллаха амр или нахи, и который ты делаешь, этим ты приближаешься к Аллаху. Если этот ибадат, вот это поклонение, помимо Аллаху, другому ты делаешь, значит ты попадаешь в ширк. В таком образе, вот этот тариф является более достоверным, и мы видели, что аят указал на это. Я просто вот это тафсир этого аята вам дал из 10 тафсиров. Но в других тафсирах тоже то же самое написано. Просто я говорил все, что написано в этих 10 тафсирах, но это в всех тафсирах написано. Почти в всех тафсирах в таком образе шарх дано. И в таком образе мы будем, когда аят говорим, от себя тафсир не будем делать, от других не будем делать. Будем вернуться к словам ученым, муфассиров, и делать тафсир от слов муфассиров. И эти тафсиры, и эти слова, и слова салафов подтвердили, что у этих мушриков было тавхиду рубубия. Но когда мы говорим, у этих мушриков было тавхиду рубубия, это не значит полная тавхиду рубубия у них было. Нет, это не это значит. Просто у них было тавхиду рубубия. Но большинство ширк, которые они делали, было тавхиду улухия, то есть поклонение. И это мы видели арабские поэмы, мы видели Коране тоже, мы видели хадисах пророка алейхиссалату вассалам, мы видели от слов сахабов и табиинов. И иншаллах в следующем уроке мы будем рассказать, что такое дуа, короткое описание,
что такое тавассуль, ее определение, что такое истигаса и ее определение. То есть мы будем упоминать эти определения, как дали те ученые, которые разрешают, и те ученые, которые не разрешают, и будем опираться на доводы. Имеется в виду Коран и хадис и арабский язык само собой. Альхамдулиллахи Раббил Аламин.